Вибори нарешті в Україні закінчилися, але здається, війна ще продовжується. І першу поточну інформацію, зокрема, що зараз відбувається у Донецьку, скаже пан Дмитро, на ваш погляд сьогодні там буде дуже спокотно? То, що касається нинішньої активізації. Мікрофон тут виключно, перейдіть. А то, що це перебував вам. Что касается активизации антитеррористической операции в данный момент. мы видим после окончания выборов, действительно, наши силовики начали демонстрировать уже адекватные действия. Можно в целом оценивать, что идет навязывание инициативы противнику, а не реагирование, то скорее какое-то рефлекторное, как это было раньше, на акции террористов. То есть уже есть какие-то единые по замыслу целям и проведению задействования сил и средств операции. И, в общем-то, сразу мы увидели успехи. То есть то, что происходило в Донецке, в общем-то, это тот формат, очевидно, в котором должна продолжаться российская операция. Соответственно, мы сразу увидели, мягко говоря, недоумение со стороны российских сил, которые привыкли к пассивному поведению украинских силовиков, и тут же мы увидели, что у нас действительно абсолютно аморфная масса, эти российские группы, с кучей своих лидеров и так далее. Но мы этот процесс, в общем-то, фиксировали достаточно давно. То есть мы уже сообщали о том, что, по нашим данным, с конца апреля выводила Россия свои, своих военнослужащих с территории Украины, заменяла их усиленно наемниками. Сейчас этот процесс продолжается наемники, группа наемников формируется прежде всего на Кавказе. Мы видим очень много как раз представителей кавказских национальностей. Там это не только щенцы, это и, и индуши, и, представители там, и Дагестана. Также сегодня мы получили информацию, что были идентифицированы жители Абхазии среди погибших террористов, уничтоженных точнее. Мы в полностью уверены, что если операция будет в том же формате продолжаться, то ну, уже мы очень быстро констатировать уже не тактические, а как минимум оперативные тактические успехи. В то же время, конечно, возникает вопрос, в к выборам, связана ли эта активизация, эти успехи с выборами. Но я думаю, что опять-таки нет однозначного ответа на этот вопрос. Во-первых, нужно учитывать, что достаточно долгое время украинские силовики получали опыт. Но процесс накопления опыта шел мучительно долго и, в общем-то, вызывал массу вопросов и в плане взаимодействия силовиков и в плане ответственности, которую на себя брать руководство операции и руководство силовых структур, и в общем-то конкретный уровень профессиональной подготовки и боеготовности украинских, подразделений украинских силовиков. Но в данный момент мы видим, в общем-то, что уже есть адекватная такая вот, операция. И, и очень немаловажный э, аспект, на который, в особо не обращать внимания, это психологическая готовность силовиков. Э, ну, грубо говоря, к уничтожению террористов. Потому что раньше эта проблема действительно была на лицо. Украинские солдаты были не готовы стрелять в людей. Сегодня эта проблема решена после того, как, в общем-то, погибло немало наших ребят. То есть это первый аспект. То, что опыт, опыт накапливался, и наконец он, в то начинает давать себя знать с позитивом для нас. Второй аспект. Я, ну, тут вряд ли стоит говорить о том, что вот выбрали Порошенко. Я сразу все изменю. Это, конечно, абсолютно неправильно. Господин Порошенко, во-первых, сегодня ни на что не влияет. Он нелегитимный президент. Когда он приступит к выполнению обязанностей, он уже пообещал, что будет менять формат, а то активизировать и так далее. Мы будем оценивать его действия уже на посту Верховного Главнокомандующего. Со своей стороны мы, то есть группа информационного сопротивления, готовы предоставлять любую пассивную помощь, как мы делали это и ранее, результаты нашего мониторинга и, возможно, какие-то экспертные рекомендации, если это, конечно, заинтересует. На сегодняшний день силами АТО террористическим группам выдвинуты ультиматумы. За последние сутки проходили боестолкновения в ряде населенных пунктов. Опять-таки мы видим достаточно успешные действия уже не только в Донецке, но и за его пределами. Проблемой остается то, что террористы используют фактически Мирных жителей в качестве заложников. Эта проблема была и раньше, сейчас она особую старту приобретает, поскольку если обстрелы наших позиций ведутся в населенных пунктах из жилых кварталов. Террористы этим очень сильно пользуются. И понятно, что ответ, ответный огонь очень проблематичен, поскольку мы можем, ну, вернее, украинские события таким образом могут стать причиной их действия, стать причиной гибели мирного населения массового, что, конечно же, недопустимо.

Дякую, два протеки питання. А сьогодні в Донецьку прийшла знову колона з силовиками. Про це була інформація на Донбасу. Вже неодноразово чули на такі колони, ці класси, чому такі колони не зашкоджуються нашими силовиками до того, як вони попадають на населені міста. Це проблема розвідки, проблема відсутності наказу, чи ще чогось? І друге питання: Рамзан Кадиров прокоментував приступність Чеченців на Донбасі, сьогодні, що це не його бойовки, а це люди. с волостной воли туда поехала, але если что то силовики не пойду, тебе будет не на тон баса вот короткий комментарий, что можно. Ну ну с последнего вопроса. Что касается заявления Кадырова, я думаю, если он хочет через год-два получить э, грозный вариант Ленинграда с помощью неких граждан Украины, то он на правильном пути. Ну то есть это абсолютно не позиция политического лидера таких заявлений делал. Что касается уничтожения колонн террористов. Э, самая большая проблема это не отсутствие разведданных. Разведданные есть, возможно, не по всей картине, не по всему региону и так далее, но достаточно работает. разведывательные органы, работают и в взаимодействии и с местным населением, и в последнее время, особенно сначала на кинодействий, опять-таки после выборов, мы отмечаем массовые факты, но не мы, а силы АТО, массовые факты обращения самих представители группировок, которые готовы сливать информацию именно, в обмен на очень Вопрос опять-таки взаимодействия. То есть получить разведывательную информацию ее нужно как-то реализовать, нужно на нее как-то реагировать. Вот в этом возникает большой, большой вопрос. Тем более, что тактическая ситуация, это не то, что террористы приехали, стали лагерями, там будут стоять неделю. Когда колонна передвигается, ситуация меняется, куда она дальше провернет, трудно предугадывать, ее может быть Необходимо реагировать немедленно. У нас был случай буквально вот, считанные часы назад, когда нам штаб АТО начал начали предъявлять претензии, что мы не, ну, скажем так, не объективно освещаем информацию, чтобы в результате там, некоторых событий на границе были задействованы силы АТО по запросу пограничников. И, в общем-то, на самом деле штаб АТО реагирует, взаимодействие с пограничниками. Мы начали разбираться в этой ситуации, оказалось, оказалось действительно реакция штаба была, но адекватная. Я не буду подробности говорить, просто чтобы не вызывать смех. Поскольку реакция была совершенно неадекватной, и мы не считаем, что мы не правы. Наоборот, подобные ситуации еще больше актуализируют вопрос взаимодействия, причем в оперативном режиме. Мы уже вы сказали, после общения с пограничниками самими, и думали на этой неделе, на следующей неделе координаторы группы ИС отправятся на мониторинг ситуации на границе, именно в Луганской области, где самое слабое место. На данный момент мы видим как раз причину в том, что когда пограничники сами своими силами не способны очень часто реагировать на такие прорывы границы. Когда там идет пограничный наряд в 5 человек или там пограничное подразделение в пару десятков человек, а прорыв совершает пару сотен человек, силы несоизмеримы. То есть это самоубийство. Соответственно, в качестве предложения, но ну, согласованного с пограничным руководством, мы предлагаем создавать какие-то оперативные группы немедленного реагирования, желательно на авиатехнике, которые бы просто вот немедленно реагировали в подобных ситуациях. Я думаю, это было бы правильно. А складывается по Воджину, мне кажется, пограничник не согласовано, а будут ли у нас такие отряды? Ну, это наши, скажем так, экспертные предложения, которые основаны на пожеланиях по службы. Понятно, что окончательное решение порядка взаимодействия будет приниматься на уровне Верховного командующего. Родіер, скажіть, будь ласка, Петро Порошенко заявив про те, що антитерористична операція має тривати годину. Наскільки це реалістично, чи це заявлений піар, зважаючи на підготовку наших Збройних сил? Я не обладаю інформацію, яким опитом проведення антитерористичних операцій, планування і реалізація, там, владіє імені Петром Порошенко. По Моя інформація в цій області не спеціалістю. Можливо, я ошибаюсь. предположение, что подобная операция может длиться один час, я лично не представляю. Если бы он раскрыл этот тезис, тогда можно было бы комментировать. Но я думаю, что, конечно, за час это вряд ли реально сделать. Но на самом деле активизировать, как мы говорили, можно. Для этого нужно решить ряд проблем, и многие из них как раз успешно решаются. Решается, во-первых, проблема обеспечения подразделения. Здесь и помощь волонтеров идет и, ну, в комплексе, и расчет на западную помощь и на собственные закупки, осуществляемые Министерством обороны, за дополнительные средства, понемногу эта проблема решается. Проблема взаимодействия, я боюсь, что тут нужно как раз, это очень субъективный фактор. Я не вижу в окружении Порошенко силовиков, бывших, которые имели бы серьезный авторитет и серьезный опыт. Но тут опять-таки не факт. Если он покажет себя в прошлом как эффективный менеджер, если он найдет нужные кадры и расставит их в силовых ведомствах и в руководстве АТО... то, то эта проблема будет решаться. Но опять-таки сейчас как-то прогнозировать или критиковать невозможно, поскольку этот процесс еще не начался. Путин, теки, Первый. После задействования авиации в аэропорту Донецка в интернете начали активно обсуждать, почему лидеры сепаратистов или террористов не ликвидируют самолетов или самолетов, если такие возможности есть. Как вы оцениваете подобные претензии или предложения? И второй вопрос. Насколько блокированы населенные пункты в рамках АТО? Насколько боевикам из России и из других населенных пунктов Восточной Украины легко добраться в те города, где они могут обратить оружие обратить в армии? ну, Во-первых, все-таки мы ну, очень осторожно сейчас подаем информацию, которая связана с проведением АТО, учитывая, что сейчас как раз идет фаза. Да, сейчас некоторые перерыв, но АТО как раз на подъеме, и информация ну, у нас срабатывает самоцензура. Что касается именно авиации, но можно действовать методами россиян на Кавказе, там, засечь телефонные переговоры или радиопереговоры и месить сразу так, как на земле, ковровое бомбометание устроить, выкосить несколько гектар и так далее. Но как бы, я не думаю, что это наш метод, учитывая, что и так очень большие претензии, когда есть случайные жертвы. И даже когда виной террористы, а чаще всего это террористы, претензии все равно идут в сторону украинских силы. -то. То есть я думаю, если бы был вариант, мы будем учитывать те силы и ресурсы, которые сейчас задействованы в АТО, я имею в виду профессиональное подразделение с Если бы была такая возможность, я не думаю, что кто-то бы ее сейчас упустил. Что касается попадания российских наемников на территорию Украины, ну я сказал, говорил, что у нас сейчас, в принципе, господин сейчас совершенно открыто ну, эту проблему поднимает, и это очень правильно. Когда она говорит, что мы последние годы в общем -то, работали по европейскому стандарту. Мы создавали правоохранительную структуру, а не структуру, которая предназначена для обороны границ. То есть они предназначены для охраны. Соответственно, у них ресурсы очень ограничены. Мы когда узнали такое количество пограничников, привлечено к охране конкретных участков границ опасно, но этими силами там да, можно осуществлять действительно охрану. То есть наблюдать или задерживать какие-то там единичные в этом случаи контрабанды. Но когда варят э, три сотни человек, э, которые имеют и крупнокалиберные пулеметы на вооружение и гранатометы, но трудно противостоять. Здесь на данный момент, да, возможно, в будущем есть предложение, что э, с дружественными странами обеспечить охрану границы силами госпогранслужбы по примеру европейскому, то есть как у нас сейчас госпогранслужба работает в результате реформы. А вот именно границу с Россией мы не думаем, что эта проблема решится завтра или послезавтра. Очевидно, что это очень, ну, в обозримой перспективе, она будет сохраняться. Мы должны будем готовы оборонять границу. Вот на этом участке должны быть уже какие-то ресурсы для обороны границы. А на данный момент можно решить, ну, мы не можем сейчас немедленно передать в господин там какие-то артиллерийские полки, да, минометные подразделения и так далее. То есть сейчас можно решать вопрос только путем взаимодействия между граничниками и силами АТО. У нам пишуть мешканці Сходу про те, що після активної фази АТО силовики йдуть на переговори з бойовиками на якісь перемовини і після цього, звичайно, градус пресингу на бойовиків зменшується. Можете сказати, чи це так відбувається, якщо так, то Секундочку, а мікрофон можна там немножко по телевізорі, основної маленьки? А поговорити? Сейчас было. Что касается информации, якобы, что террористы какие-то имеют рычаги воздействия на наших силовиков и могут в результате переговоров там, смягчить их действия каким-то образом, у нас такой информации нет. И я даже теоретически не могу представить, какого плана это может быть. Если там речь идет о каких-то коррупционных схемах, ну я думаю, что это несерьезно просто воспринимать в данной ситуации, что кто-то кого-то там массово подкупает и так далее. Но не думаю, что это правда. Скорее всего, может быть речь идет как раз о тех террористах, которые действия сдаются, и в обмен на информацию общем-то, получают в себе гарантии жизни. Может быть. Но в данной ситуации я не понимаю, о чем речь, собственно говоря. Дмитрий, два питання з Яка ситуація, Яка зараз ситуація в Донецьку? Ми прочитали у вас на Фейсбуці, там, що захоплені певні терористи, певні їхні укріплені точки. І пише Лукянченко Донецька, що зараз біля СБУ якась стрілянина біля будівлі СБУ в Донецьку. Це перше питання. Друге питання по прикордонниках. Десь ще, мабуть, місяць тому міністр оборони казав, що... Війська стоять десь на відстані від 4 до 15-20 кілометрів в залежності від рельєфу місцевості на території України і нібито, скажімо так... Допомагають прикордонникам в тому сенсі, коли бойовики прорвуться, то вони їх мають знищувати. Ми бачимо, що цього знищення не робиться, про що ви говорили. Власне, чому армія не може, У нас дуже велика армія, і які на які танки є, якісь, щоб хоча б виставити в якомусь інтервалі кілометрів, пів кілометра до нього техніку. Чому цього не робить? Взагалі чому танкова, танкова зброя не Ну, Танк це спеціалістка вже, зніть я сам на чому. Но если мы будем танками сейчас утюжить все приграничные районы, я не знаю, насколько это будет эффективно. Дело не в этом. Конкретно, что касается пограничников. Я полностью согласен с тем, что, в общем-то, нужно совмещать сейчас приятное с полезным. Там выстроена вдоль нашей восточной границы, все прекрасно знают, выстроена полоса обороны. Там находится достаточное количество подразделений и частей вооруженных сил Украины, которые сейчас заняли оборону и готовятся отразить вооруженное сражение России во сейчас позитивный момент, то, что россияне, -то, там, мы так констатируем, ну и не только мы, в смысле, там, начиная от НАТО и заканчивая нашими, нашей разведкой, э, идет констатация того, что отводятся войска от с Россией. Э, убирать, снимать с поездки дня эту угрозу, угрозу вторжения нельзя, потому что они оставляют пункт управления, в общем-то, ну, практически вся полевая инфраструктура остается на месте. Пригнать туда опять войска, это дело, в общем-то, считанных часов, ну, пускай дней. Но, тем не менее, снижается градус напряженности на границе, возможно, какие-то подразделения вооруженных сил отвлекать, ну, снимать с, этой полосы обороны или до участия как раз какие-то проведения мероприятий в зоне АТО. Это с одной стороны. Но сейчас, что касается взаимодействия пограничников и вооруженных сил, это как раз проблема. Я об этом говорил, и это касается именно и этого аспекта. Мы как раз в ходе консультации госпогранслужбы, и выслушав их мнение, пришли к выводу, что действительно было бы очень разумным, но фактически идут прорывы границы не где-то там в лесу, в степи, а как раз, пускай по простой лучшим дорогам, но все же дорогам. Их количество большое, ну, кроме автотрасс, но все-таки ограниченное. То есть выставить сейчас вот как раз в плане вот выставленной обороны, используя вот эти задействованные силовые средства, расположить подразделения, то есть начиная от батальона, где крупные, допустим, в крупные, ну, где большая угроза прорыва, и заканчивая отдельными ротами, взвода, расположить именно где-то возле взаимодействия с подразделениями пограничников, как раз в этих районах приграничных, для того, чтобы полностью перекрыть все эти пути. Это пожелание есть. Как у него ответили Генеральный штаб Министерства обороны, я вам могу сказать на данный момент. И по ситуации в Донецке. Донецкую, ну, по оперативной ситуации, у нас сейчас очень большие ограничения идут по предоставлению информации. Мы вообще ну, хотели бы в данной ситуации, чтобы озвучивал власть властьнев все данные, которые идут по силам АТО. Но единственное, что он действительно не справляется наверное, с валами информации. Ну, по результатам, допустим, ночных событий мы дали эту информацию, которая была. В основном мы сейчас даем режим радиомолчания. Если блогеры, журналисты и так далее дают информацию, ну, стейки сами верите или нет. Мы по итогам будем давать проверенную информацию, но в данной ситуации, пока идет, идет действие, мы будем молчать. А по аэропорту вы же сами написали в Фейсбуке, что... -то... Я сказал, по итогам то, что нужно было дать, мы даем. Это мы даем по итогам. По развивающимся событиям, это может скрывать просто наши ну, замыслы силы то, и это нежелательно. Мне это недопустимо. Александра Молоткова, Пресс-ТВ. Скажите, пожалуйста, на Вашу думку, зависит дальнейший развитие а, отношений Украины -России, и России к того, как Дорошенко справляется с ситуацией на Востоке, как он это будет связывать, операция, или в целом антитеррористической операции, или промыванной? Дорошенко, по-моему, вполне конкретно дал понять свою, ну, озвучил свою позицию по этому вопросу. То есть, что с террористами будут идти борьба, им будут выдвигаться жестким ультиматумом, или они складывают оружие, или будут уничтожены. Абсолютно адекватно, и, кстати, эту позицию мы озвучили не одну неделю назад, о том, что нужно разделять мирное население, которое недовольно по каким-то причинам украинской власти, с нужно вести диалог, путем выборов, путем привлечения там каким-то тем же круглыми словами и так далее, чтобы Донбасс понимал, что его голос услышан. Проведение конституционной реформы, и так далее, реформы местного самоуправления и так далее. И так далее. Фактически, Порошенко, то, что сейчас говорит, эта позиция, в общем-то, рождалась в украинском экспертном сообществе достаточно давно. И это адекватная реакция, я считаю. По-другому ну, было бы неправильно поступать. И я думаю, что Россия полностью понимает, что, в общем-то, то, что она услышала, фактически, уже де-факто президента Украины нового, это адекватная реакция. Но Россия, в ответ, себя, по своей старой привычке, идет неадекватно. Я думаю, что все же сейчас это рефекторное желание все-таки сохранить нестабильность на Донбассе со стороны Москвы. Если Россия увидит эффективные действия в рамках АТО, если она поймет, что шансов на дальнейшую дестабилизацию не остается, она будет вести нормальный диалог. Тут как раз если мы будем мясо дальше и затягивать АТО и демонстрировать нерешительность, тем больше будет козырь в Москвы для того, чтобы не вести нормальный конструктивный диалог с Украиной. Все мы решительные, тем поступки не дадут. Следующее вопрос, пожалуйста. Передайте обновленную информацию. Позвольте вопрос. У нас есть информация о солдатах 31-й имплементированной бригады. Они сейчас в и дальше в области. от за информации. Они за документами, отримують принимают американского А на Вони отримують банку тушонки та банку тільки без хліба. Хоча навіть бачили пачки да, порожні від цих американських суховиків. І також вони скажеться, що у них у нас тисячу чоловік 10 бронежилетів, хоча нещодавно приїхала скура забита бронежилетами європейська проста, і вона раптово кудись зникла. От, у нас питання теоретично куди могли да, зникнути. Чем могли их замутить и на продаж, и чьи дела вас этой То есть, если они там обнаружили, обнаружили постоянно упаковки из-под сухих, сухих пайков американского производства пустые, значит, я предполагаю, что кто-то их ел, правильно? Вряд ли, американцы дали просто в качестве помощи упаковки из-под сухих пайков. Возникает вопрос, кто их там ест, а их солдатам не Но вот На самом деле, я не исключаю коррупционных действий со стороны именно структуры логистики. У нас коррупция вообще куда ни сейчас. Во всех сферах абсолютно. 23 года мы знали, что у нас коррупционное государство, мы как-то на это не реагировали. Мы сейчас увидели в самом неприглядном так сказать, формате проявления, насколько это страшная болезнь, как раз когда государство должно консолидировать все свои ресурсы, все силы общества для отражения опасности. Это действительно страшно. Но, то есть я не исключаю этого. У нас нет информации, кто именно, извините, жрет тайки в 151-й из Как только она будет, мы обязательно сообщим. Но, но реально это проблема, которую нужно да, рассматривать. Что касается бронежилетов, ситуация действительно была патовая, но сейчас она, по нашим данным, как раз повсеместно начинает исправляться. То есть доставляются бронежилеты, идет раздача средств индивидуальной защиты, и, ну, и каски, и бронежилеты, потому что это действительно очень важно. Ситуация исправилась, опять-таки по нескольким направлениям. То есть это волонтерская помощь, и начинает поступать уже помощь долгообещанная Запада. Там опять-таки первые пункты списки, списке, которые мы предоставляли, это бронежилеты и каски. И в силу возможности Минобороны правовой закупки. У нас просто оказалось, что те наши фирмы, которые постоянно шло Минобороны, и которые предоставляли вот, РАК, делали пиларовые, имея лицензии Дюпона, пиларовые бронежилеты, они просто не готовы производить такое количество, у них нет мощностей, которые необходимы сейчас. Но проблема это вот в комплексе не решается. Слава Богу. Ну, мы будем вас справлять, тогда спасибо, не комфортно, ваш ряд. Можно уточнить, вот при службе АТО заявляли, что террористы постоянно пугают каким-то высокоточным оружием, которое они вот-вот применяют. Что они имеют в виду, что это за оружие? такое? — Я террористов не пугал. То есть и если через, если, через СМИ. Если, ну и через СМИ, Если вернее военное руководство пугает высокоточным оружием, значит оно у него есть. Что именно имеется в виду, я не могу сказать, потому что у нас сейчас высокоточное оружие то, что попадает под эту категорию. Но есть в общем-то э, условно говоря противотанковые средства и авиационные средства. Ну это, в общем-то ну да они есть. Насколько они способны сейчас выполнять задачу, с пользованием ВТО, я не знаю. А фотографии крылатых ракет, которые стоят на У нас крылатые ракеты на вооружении стоят типа рейс, которые используется в качестве воздушных мишеней. Все, что могу сказать для силового. Ну и типа разведывательные бесплотники тоже на базе того же Ту-104.